Поэтому я и прошу помощи. Давайте да. вместе работать, потому что если только мы мы отдельно выделим, отдельно, ну, ну, а если все вместе, то где мы... на если я так звид, звид, Да, как за ваше, да? Как вы представляете звить? Ну, Я розумію, я, що звіт голови райдержадміністрації де де де. державці до нам відвідувати, що ви провели за півроку, е, яку роботу провели. Ну то, що там ви переворот робите в своїй адміністрації, там це немає, волонтеру якої там контролюєте і, і кошти, це ваша об'язаність це робити. А я хочу почути, що ви в районі в нас там зробили. Наприклад, я чула, що ви там аналіз там, приміно землі. Там що ви там робили, провідні землями земель. Я це хочу почути, живе слово. Живе слово ще раз, індеризація зімів була проведена, ну, провідна. Це, про це це ви ж на мене щось робили за півтора року <різь> з <за> півроку. <півтора> <різь> ну, а це стратегія, <різь> це добре. Я це розумію, це добре стратегія, це будущее. Ми будемо на нього, повинні робити це, йти в будущее. Ну, Гроші десь треба з, з Порошенка видушити, шеперці буде. Uh -huh. ну, Э, Люмень, так хороший вопрос, да, ну было проведена земельная интализация, она не до конца проведена. Просто дальше она будет еще больше жестче проводиться. Ну уже там 150 тысяч почти гривен зашло в сельсоветы. Потом, э, опять же, вот конкретно практика, то, что люди увидят на, на своем кармане, почувствуют это эти талоны, которые мы сейчас, да, вот долгая работа, это не так просто все это делать. Есть тоже своя мафия в Одессе, и здесь, ее это все, это все ломать. Ну, Сама цель, бабушка получит переслал талон. Она уже включена на своем земельная инвентаризация опять где не уже зашли, да? Вот, и я не говорю, я не хвастаюсь, да, до этого была нормальная инвентаризация, до этого было проведено. Я, я говорю про то, что, ну, то, что то, что, мы делаем конкретно. Есть э, конкретное улучшение по... У нас очень большие достижение в, в отделе культуры, да? Там, там открылась там и тот же ну, аналог хаба, ну, как бы, то есть тоже общественная площадка, территория Z. Где еще две программы, которые сейчас для молодежи запускаются, они работают, это там, где мы выиграли гранты, там, где мы получили. То есть. По выигранным грантам, то есть вот конкретно вот уже отдел культуры, я не на себя, это спасибо им, они молодцы. Но тем не менее, да, я делаю все условия для того, чтобы вот эти процессы запускались. Уже есть победа, там они выиграли один грант. Потом, сейчас около четырех или семи проектов, которые сейчас в разработке. Да, то, что мы на 300 тысяч подали, помогли, это реально, это правда. Люди, это правда, это то, что вы очень сильно помогли людям, которые сейчас хотят сделать в Куйбышеве вот это вот там, там очень большой, большой рад на очень большую сумму. Это который подавалось посольство, который писался на английском языке, мы переводили это все на английском языке. Мы писали на английском языке письма в американское посольство для того, чтобы они поддержали Если там все удастся, дай бог, я просто ну, не хочу взлазить или там куда-то наперед. Но это, это будет сумасшедший прорыв для нашего, для, для Котовского района. Здесь будет масса туристов. Если, если еще правильно там все организовать, то, то, то это будет вообще просто проблема. Ага, да, по, по поводу, смотрите, по, по поводу инвестиций, всегда всех поддерживаю. Валентина Петровна не даст собрать, сколько я общался с этими инвесторами там, по кислородному заводу. Валентин Филиппович может подтвердить, сколько, сколько я с ним общался и как его поддерживал. Да? Знакомился с зам. губернатора, знакомился, победил по агентству инвестиций и так далее. Со всеми пытался, ну, всячески помочь. Для того, чтобы ну, он все-таки запустил я, свою, свою промышленную... Спасибо, Владимир Владимирович. Коллеги, еще вопрос. Есть. Вопрос к этой инвестиции, что вы говорите, что это будет очень большой проект, и Куйбышев вам даст в районе очень много денег. Это знаете, настолько много там денег, что вот этот проект и вот эти документы, которые готовят и там откроют, это... Не есть деньги. Никто деньги так просто не дает. Быстрее деньги, только у есть. А чтобы кто-то инвестировал с Европы нам и дали нам деньги бюджет, это никогда не будет. Это я вам точно говорю. Я 56 год там живу, на этой территории. 56 год. И никто там уже столько людей пытались вот это все открыть и сделать. Но туда лезть никому не надо. Я вам говорю, вот, я открыто говорю вот при всей сессии и всем, потому что это беда большая. поэтому э, я всех, все, которые люди живут, я с таким человеком разберусь. И поэтому все знают. Да, и вот это, это делать, закрыли, да? И вот это ничего не сделать. Заходили сюда люди, и за эти люди не выходили приходили сюда войска, войска заходили, и назад эти войска не выходили. Толкали утром бульдозером зерну, до утра на двое сутки шоссы. Не лезьте туда. Хорошо, ну, может просто заблуживались люди, где-то указатели там. там. Коллеги, есть еще вопросы? Вопросы? Нет. Уважаемый коллеги, пожалуйста. пожалуйста.